Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. На неделе моды в Париже испанский бренд Loewe представил коллекцию «Весна-лето 2023». Намеки на то, чем вдохновлялся в этом сезоне ведущий дизайнер компании Джонатан Андерсон, публика увидела еще за несколько дней до начала шоу. В платье бренда, украшенном огромным цветком антуриума, вместо корсажа появилась главная муза Андерсона – актриса Зендая. А потом и гости модного шоу в качестве пригласительного получили тот же цветок, но уже живой и в коробке. И именно вокруг этого растения, окутанного различными мифами, была построена вся коллекция. Огромные объемные бутоны распустились не только на кокетливых мини-платьях, но и посреди подиума. Модели ходили вокруг исполинского ярко-красного цветка размером с небольшой дом. Он словно возник из-под земли, пробив глянцевое покрытие модной сцены. И казалось, цветок вот-вот прорастет сквозь гигантскую стеклянную крышу. Все это выглядело одновременно зловещим и успокаивающим. Каждый весенний-летний сезон мы укоризненно смотрим на очередные вариации флористических мотивов в исполнении модных брендов. В голове частенько звучит та самая фраза Миранды Присли из «Дьявол носит Прада». Но в этот раз, пожалуй, стоит поспорить с суровым глянцевым главредом. Глядя на то, как Джонатан интерпретирует вечную тему в эффектных нарядах, даже хочется воскликнуть: «Цветы? Весной?» Конечно, да. Правда, при условии, если речь идет об антуриумах. Я не буду, друзья, с уверенностью ничего утверждать, но у меня все же есть предположение, почему дизайнер сделал ставку именно на этот цветок. По древней легенде, антуриум отталкивает любой негатив. Но главное, своей сильной энергетикой растение буквально притягивает удачу, любовь и богатство. В народе его еще называют мужским счастьем. А откуда пошло столь необычное название, я думаю, многие и так догадались. В самой коллекции антуриумы проросли в более чем десятки модных образов, в том числе и на обуви в дуэте с резными листьями монстеры. Кроме того, цветы стали нагрудным аксессуаром для нескольких мини-платьев, а также игриво покачивались на сумках. При этом в комментариях к показу дизайнер отметил: «Мне нравится, когда что-то естественное, природное выглядит немного фальшивым, не настоящим, словно визуальный символ чего-то другого». Впрочем, самой большой новостью модного дефиле стало не это, а игра модельера с пропорциями, с построением силуэта. К примеру, стартовал показ с черного бархатного платья бюстье, которое повторилось еще и в других оттенках. Джонатан здесь вспомнил об испанских корнях Loewe, обратился к истории костюма и решил процитировать образы со старинных портретов, а именно использовать что-то вроде панье, специальный каркас из прутьев, придающий пышность юбке. Помимо этого, повсюду дизайнер затянул, уменьшил или, наоборот, преувеличил формы. Он урезал и так короткие платья мини, куртки, плащи, предложил совсем миниатюрные дубленки, а рукава на некоторой одежде, наоборот, удлинил настолько, что они буквально касались пола. Нельзя не отметить и, так сказать, неправильно драпированные наряды с поднимавшимися к шее остроконечными пиками, обтянутыми тканью. Необычно смотрятся трикотажные топы-щиты, похожие на детские переноски. А еще привлекают внимание самые настоящие доспехи – корсеты. Они спаяны из листа металла и покрыты эмалью с цветочным узором. Во время показа модное действо словно дает сбой, и на подиуме, нарушая общую тему, вдруг появляется одежда в стиле Майнкрафт. Так что, друзья, не переключайтесь и обязательно досмотрите видео до конца. Толстовки, футболки и брюки, декорированные пикселями, наверняка покорят фанатов популярной игры. Подобного эффекта мастера добились, искусно обработав ткань и выбрав правильные оттенки, создающие ощущение трехмерности. Интересно, что при взгляде на модели сбоку задуманный визуал сохраняется. Пиксельные свитшоты Loewe – это, конечно же, не виртуальный Майнкрафт, а вполне себе реальные вещи, которые можно потрогать. Если решитесь примерить, готовьтесь к вопросительным взглядам и прищурам окружающих. Дизайнеру всегда нравилась эпатажная обувь.
Мы с вами хорошо помним туфли на розах, свечах и яйцах-каблуках или на платформе из воздушного шара. В новой линейке представлена очередная вариация из сотен полностью сдутых резиновых шариков. Есть прозрачные балетки из пластика, плетеные босоножки, как будто кукольные цветные туфли, а также ботильоны, составляющие единое целое с брюками. Сегодня дом моды Loewe в который раз ломает шаблоны, продолжая удивлять нас провокационными, смелыми, возможно, не всегда понятными, но точно абсолютно не скучными модными образами. С интересом, друзья, жду ваше мнение в комментариях. Большое спасибо за поставленный пальчик вверх и подписку на мой канал. Всем красоты, мирного синего неба и яркого, солнечного настроения!